Мы по короче, ездили, по правилам, а при этом не по правилам ездили. Внизу на российский фланг. Сто вон надыграли, короче. Это крайний рубеж обороны. Вот, здесь ребята держат очень стойко и мужественно линию обороны. Здесь рядышком находится школа-интернат, это немножко дальше. И вот дальняя, дальняя зеленка. Наши оппоненты оттуда с криками за русский мир крича Аллаху Акбар лезут сюда. Но ребята дают им добросовестный ответ. А вон, смотри, террикон видно. Мы их называем сиски. Там два террикона практически одинаковые. Есть небольшая плата, из-за него работают минометы Васильки и 120-е. Бывает еще танчик работает. Т-64 или Т-72. А танки, пару выстрелов сюда, в нашу сторону, по, по тем кварталам, потом и пигарет надо нет. Делают так, что мы ждаем типа теперь ответку, наши снаряды летят тут, все туда. Вот и все. Ну, как они сегодня сообщили, по своих новостях, 172 или 176 снарядов. Ну, у нас тут, блин, это разве только скала блин, но ну, мы туда даже не достанем. Ну, при полете у нас, получается, пуля увеличивается до размера, блин, снаряда. Эти наши, в кавычках, оппоненты полосатые лезут сюда, даем отпор, но... Когда ему угодно, у нас почему-то сразу говорится о Вот так. Осложняется еще минометным обстрелом. Танчики работают их не. Вот. Васильки 120-й миномет работает. Даже иногда чуть техника как Потому что не все может на постах там жить. Группы не маленькие идут в атаку. Приїжджають там, висадилась машинка, ВБК, пішли, пішли вперед, пішли вперед, постріляли з гранатометів, відійшли. Потім знову підійшли накатами, спортують тактику накатами і спорють. Ну ви ви, ви міномед 120 запрошували так званими мінськими домовленостями. Працюють не тільки по нам, а навіть більш не по нам, а більш по мирному населенню. Так тримаємо, да. не буду казати, які участки фронту, але досить, досить, досить важливі участки фронту, нам перекинули. Навіть хлопці з 28-го самі говорять, що дуже добре, що ми приїхали і, і допомогли їм. День Конституції думали, буде хуже. Думали буде хуже. Я навіть видіс вже колонки, щоб включити гімн України, але там щось в мене не вийшло. Трохи, ситуація була напружена, не вийшло гімн України ну, що Хоч щось, щоб привчити чомусь хорошому їх. Ну, думали, буде, будуть провокації такі, ну, слово таке, не дуже зручне, провокації. Думали, підуть вони знову вперед великими силами. Але вони, видно, теж празднили з такими конституції, що вони на території України живуть. І Марічка Русь, давай повісіляти. Я нічого проти Росії не війни. Ми які прапор. Потіряти 19 чоловік з 30 за кілька днів. Це тяжело. много местных, которые ну, перешли на ту сторону. И они каждый квадратный дециметр знают площади, своей жилой площади здесь. Они а якобы как приезжие получаются. И ну, тяжело. То есть любой сам поймет, то есть на мое место поставить человека, то есть он в своем дворе будет знать каждый уголок. А мы приехали, пока мы это адаптировались, поняли, въехали, что к чему. То есть, ну, сейчас, конечно, уже нам полегче. Ни потерь, ничего нету. -то. Все хорошо. Мирных вообще здесь не было. Никого. Даже собак и кошек нету. Здесь нет, там маленький. Здесь нету вообще. Здесь нет. Даже вороби боятся летать ну, третьего числа. Сидели целый день в подвале. воду пили со смедом. Потому что ничего не успели не взять с Сколько? 13 часов без В асфальте застряла, через крышу перелетела. соседки рядом взорвалась в огороде. А куда нам ехать? Нам не за что ехать и некуда ехать. 18, у нас таких не, было, не за что просто. Тысяча гривен у меня пенсия. Сильно а, и у мужа Так и тянемся. Пробила крышу, перекрытие, плиту. Ну это птур, ну я же это какой я Это птур? Какая-то из разновидностей. Ну да. Же. Ну то да. Везде нормальные люди, даже в интернате. Тут когда детки, которые... Тут, походу, детки были хорошие, надрёжные. Только они уехали. А, да, да, вот это, вот это кстати, хорошая фраза. Мы в вами доме, нам тут добрые. в доме.